Привет, поклонники BTS по всему миру. Что же на самом деле произошло между Чингуком и Тэхёном в тот вечер, что заставило их так сильно отличаться в глазах фанатов? Может ли простое предложение поколебать дружбу, которая длилась больше десятилетия? И почему грустное выражение лица Чингука, казалось, скрывало то, чего он никогда раньше не показывал? Эти вопросы теперь звучат в умах миллионов поклонников по всему миру после короткого, но знаменательного момента во время недавно вышедшего в эфир интервью BTS. Никто не ожидал, что одно спонтанное заявление Тэхёна так кардинально изменит атмосферу. Даже Чингук, которому обычно удается скрывать эмоции с присущим ему профессионализмом, казалось, дрогнул. Он опустил голову, сделал глубокий вдох, а затем горько улыбнулся. Улыбка, которая некоторым фанатам показалась более болезненной, чем слезы. Все началось с интервью, которое должно было быть легким и развлекательным. Тэхёна спросили о первых днях их дебюта, трудных моментах и переменах, которые он пережил после внезапной славы. Легким, но честным тоном Тэхён ответил, что иногда, несмотря на плотный график, ему кажется, что дистанция между участниками группы становится все труднее преодолеть. Слова были произнесены с легкой улыбкой, но все понимали, что это не совсем беззаботно. Затем камера запечатлела внезапную перемену в выражении лица Чингука. Атмосфера в комнате словно застыла. Поклонники, смотревшие трансляцию, тут же заполонили социальные сети своими домыслами. Что Тэхён имеет в виду? Написал один из ARMY. Дело в том, что их отношения уже не такие теплые, как раньше. Добавил другой. Некоторые обвиняли СМИ в том, что они мутят воду, в то время как другие пытались разгадать скрытый смысл грустного, но сдержанного выражения лица Чингука. Но за бурной реакцией публики скрывалась эмоциональная сторона, которую нельзя было игнорировать. Чингук, известный своей скрытностью в своих чувствах, наконец-то высказался по этому поводу в коротком прямом эфире на платформе Уиверс в тот же вечер. Он не назвал Тэхёна по имени, но по тону его голоса, по взгляду, который, казалось, что-то сдерживал, фанаты поняли, что он пытается утихомирить бурю внутри себя. «Иногда слова могут казаться тяжелыми, даже если сказаны ненамеренно», — тихо сказал Чингук. Этой простой фразы было достаточно, чтобы сердца ARMY по всему миру затрепетали. Его голос слегка дрожал, словно он пытался сдержать эмоции. «Я ценю все, что мы пережили вместе. Ничего не изменилось, но люди могут грустить, чувствовать себя отстраненными, даже когда мы все еще на одном месте», — добавил он, пустым взглядом глядя в камеру. Эта фраза казалась завуалированным посланием кому-то, кого он хорошо знал, возможно, самому Тэхёну. Некоторые фанаты уловили эмоциональный оттенок и интерпретировали его как форму подавленного разочарования. Другие же считали, что Чингук просто размышляет и пытается защитить друга от еще большего недопонимания. Но одно было неоспоримо: в тот вечер он казался абсолютно честным, не пытаясь соответствовать обычному образу. Журналист Dispatch Korea, пишущий о развлечениях, написал, что этот момент раскрыл самую человечную сторону Чингука, которого долгое время считали неприкасаемым. Он был не просто айдолом, танцующим на большой сцене, но и тем, кто мог испытывать боль, когда его отношения с лучшим другом были подорваны неверно истолкованными словами. Этот анализ подтвердил, что отношения между участниками BTS, какими бы крепкими они ни были, остаются уязвимыми для эмоционального стресса и недопонимания. 2 дня спустя Тэхён дал интервью журналу GQ Korea. Он выглядел спокойным, но с легким намеком на сожаление. «Иногда я говорю слишком честно, не осознавая, как другие истолкуют мои слова», — сказал он. «Я знаю, что некоторые слова могут ранить, даже если я не хотел этого». Не называя Чингука напрямую, Тэхён завершил свое заявление фразой, которая ошеломила публику: «Надеюсь, самые дорогие мне люди знают, что я никогда не хотел, чтобы они чувствовали себя одинокими». Эта фраза стала поворотным моментом. Поклонники начали понимать, что, возможно, произошедшее не было чем-то серьезным, а скорее невысказанными чувствами между двумя друзьями, которые выросли вместе под огромным давлением. Но эмоциональное воздействие этого заявления все еще не утихало.
Многие фанаты поделились видеоклипом, на котором Чингук молча смотрит на стол, услышав слова Тэхёна с душераздирающей подписью «Тишина говорит сама за себя». На следующий вечер Чингук снова вышел в прямой эфир. На этот раз он выглядел более улыбчивым, хотя на его лице сохранялось несколько скованное выражение. Он перебирал струны акустической гитары, исполняя «Still With You» в более медленном темпе, чем обычно. После окончания песни он тихо сказал: «Иногда музыка — это единственный способ говорить, никого не раня». Эта фраза сразу же вызвала слезы у тысяч зрителей в комментариях. Некоторые обозреватели корейской поп-культуры назвали этот момент одним из самых проникновенных и эмоциональных в истории BTS. Не из-за каких-то серьезных проблем, а потому, что публика увидела уязвимую сторону двух участников, которые долгое время считались самыми близкими. У Тэхёна и Чингука всегда были сложные отношения, иногда забавные, иногда загадочные, иногда наполненные прекрасным напряжением, написал один из комментаторов на Naver News. Но именно в этом и заключается их зрелость. Они выросли вместе, научившись понимать, что даже братская любовь может быть болезненной, если ее не беречь. Несколько дней спустя официальный аккаунт HYBE наконец опубликовал краткое заявление, подтверждающее отсутствие проблем между участниками. BTS — это семья, и, как любая семья, они переживают моменты раздумий, недопонимания и исцеления. Мы просим фанатов уважать их личное пространство. Однако это заявление лишь разожгло споры. Фанаты анализировали каждое слово, выискивая скрытые подсказки, словно читали стихотворение, спрятанное в официальном заявлении. Тем временем, общение Чингука и Тэхёна за кулисами их финального концерта в Пусане вновь привлекло внимание. В коротком видео они долго смотрели друг на друга, прежде чем наконец обняться. Не было слышно ни слова, только легкое похлопывание по спине, но этот момент ощущался как безмолвный символ мира. Арми плакали, наблюдая за этим. «Это было не просто объятие», — гласил один вирусный комментарий, «это прощение, понимание и любовь, обретающая обратный путь». Несколько недель спустя в своем личном видеоблоге Чингук рассказал о философии дистанции в человеческих отношениях. «Иногда нам кажется, что чем мы ближе, тем лучше понимаем друг друга. Но на самом деле, слишком близкое расположение может заставить нас потерять друг друга из виду. Нам нужно расстояние, чтобы снова увидеть друг друга». Эта фраза была воспринята как тонкий намек на его ситуацию с Тэхёном. Публике не потребовалось много времени, чтобы связать каждое слово с предыдущим инцидентом. И хотя Чингук не называл никого по имени, смысл между строк был ясен. Он понял, что настоящая близость измеряется не тем, как часто они смеются вместе, а тем, насколько глубоко они понимают молчание друг друга. Когда друг говорит слова, которые ранят, означает ли это, что отношения разрушены? Или же они подвергаются испытанию и укрепляются? Чингук и Тэхён, кажется, идут по одному пути, две души, выросшие под светом софитов, но все еще ищущие честности среди шума популярности. В мире развлечений, где все часто отполировано до совершенства, этот момент кажется маленьким окном, которое приоткрывает человеческую реальность за блеском и гламуром сцены. Мы видим Чингука не просто как мирового айдола, а как молодого человека, который все еще учится понимать значение слов «извини» и «понимаю». Тэхёна мы видим не просто как визуальную икону, а как человека, который осмеливается честно говорить о своих чувствах, даже зная, что его слова могут вызвать бурю. Теперь их отношения снова кажутся гармоничными. На недавней репетиции на YouTube-канале BTS они шутили и поддразнивали друг друга, как раньше. Но многие говорят, что-то изменилось. Не в худшую сторону, а в сторону большей зрелости. Их близость теперь заключается не в том, чтобы быть вместе постоянно, а в уважении личного пространства друг друга. В конце одной из своих прямых трансляций Чингук посмотрел в камеру и тихо сказал: «Иногда мелочи могут казаться серьезными, но самое главное – это то, как мы выбираем оставаться вместе». Эти слова мягко утихли после бури, потрясшей сердце миллионов поклонников. Возможно, в этом и заключается самая искренняя сторона их дружбы, не всегда идеальная, но всегда честная.
И именно в этой честности крепнет платоническая любовь между двумя настоящими друзьями, такими как Чингук и Тэхён. Их отношения теперь символизируют эмоциональную зрелость, то, что не бывает дружбы без боли, любви без восстановления и пути без испытаний. Но пока есть желание понять друг друга, каждая рана может стать уроком, каждая слеза – мостом к более глубокому пониманию. В конечном счете, эта история не только о Чингуке и Тэхёне. Это зеркало для каждого, кто когда-либо чувствовал себя непонятым теми, кому они доверяли больше всего. Иногда нас печалит не потеря кого-то, а потеря прежнего способа любить. И, как Чингук, который мягко улыбнулся после того, как буря утихла, возможно, мы тоже узнаем, что истинная зрелость заключается не в подавлении эмоций, а в смелости спокойно признать их. Вот почему, хотя сердце многих поклонников и наполнились слезами, этот момент навсегда останется в памяти, не как расставание, а как самая человечная глава в истории двух друзей, выросших на глазах у всего мира. Глава, которая учит, что даже в грусти всегда есть красота, которую невозможно скрыть. И, возможно, за каждой их новой улыбкой все еще скрывается немного боли, немного сожаления, но и любовь, которая глубже, чем когда-либо. Потому что, как сказал Чингук в конце трансляции, его голос был едва слышен, иногда нам приходится терять слова, чтобы по-настоящему понять сердце.